Основой нашей технологии образования является обучение самостоятельности, сбор, самостоятельный сбор информации, самостоятельный анализ, самостоятельное принятие решений и готовность нести ответственность за принятый результат. Достоинство, понимание, кто я такой, чего хочу в этой жизни, с чем не согласен мириться, с чем я ради чего буду бороться, что такое справедливость, несправедливость и так далее. Так далее. Почему мы начали уделять этому очень много внимания? Мы поняли, что перенесенные западные методики на наш грунт просто не работают. Почему? А наш человек мало чего хочет. Его 70 лет отвечали, ничего не хотели. И, соответственно, понятие о чести и достоинстве, оно нивелировалось. Соответственно, мы уделяем этому достаточно много времени и внимания. Владеющих современными управленческими технологиями, то есть менеджмент качества, реинжиниринг, улучшение, инновационный менеджмент антикризисное управление, то есть как раз то, чего нужно в наших реальных условиях. Ну и, собственно говоря, достаточно интересным является направление деятельности. Пять направлений деятельности. Первое, о чем мы говорим, естественно, это менеджмент. Второе, это дивергентное, то есть творческое мышление. То есть мы не учим шаблонам, мы людей учим думать, как справляться с трудными ситуациями, которые всегда разные. Чувство гармонии, то есть живопись, йога, тайцы, чувство ритмопластика, историю культуры, посещение выставок. Просто чтобы человек понимал, что такое гармония и красота. Чтобы потом переносил это в управленческие решения. Специальные навыки, то есть деловые переговоры, презентации, разрешение конфликта, ведение дискуссий и, и так далее. Мировоззрение. Очень важная вещь, потому что человеческое достоинство, оно во много зависит от мировоззрения, от ответа на вопрос, кто я такой, чего я достоин, как я хочу прожить, какой смысл того, что я делаю. Основой нашей технологии образования является обучение самостоятельности. Сбор, самостоятельный сбор информации, самостоятельный анализ, самостоятельное принятие решений и готовность нести ответственность за принятый результат. Достоинство, понимание, кто я такой, чего хочу в этой жизни, с чем не согласен мириться, с чем я ради чего буду бороться, что такое справедливость, несправедливость и так далее и так далее. Почему мы начали уделять этому очень много внимания? Мы поняли, что перенесенные западные методики на наш грунт просто не работают. Почему? А наш человек мало чего хочет. Его 70 лет отучали, ничего не хотели. И, соответственно, понятие о чести и достоинстве, оно нивелировалось. Соответственно, мы уделяем этому достаточно много времени и внимания владеющих современными управленческими технологиями, то есть менеджмент качества, реинжиниринг, улучшение, инновационный менеджмент, антикризисное управление, то есть как раз то, чего нужно в наших реальных условиях. Ну и, собственно говоря, достаточно интересным является направление деятельности. Пять направлений деятельности. Первое, о чем мы говорим, естественно, это менеджмент. Второе, это дивергентное, то бишь творческое мышление. То есть мы не учим шаблонам, мы людей учим думать, как справляться с трудными ситуациями, которые всегда разные. Чувство гармонии, то есть живопись, йога, тайцзи, чувство э, ритмопластика, историю культуры, посещение выставок. Просто чтобы э, человек понимал, что такое гармония и красота. Чтобы потом переносил это в управленческие решения. Специальные навыки, то есть деловые переговоры, презентация, разрешение конфликта, ведение дискуссий и так далее. И так далее. Мировоззрение, очень важная вещь, потому что а, человеческое достоинство, оно во многом зависит от мировоззрения, от ответа на вопрос, кто я такой, чего я достоин, а, как я хочу прожить, какой смысл того, что я.